Всем привет! Меня зовут Алена, и в сегодняшнем видео я вам покажу, как я делаю новогодний декор с рогами. Да, были бы у меня настоящие рога, я бы их тоже использовала, но сегодня мы будем делать их самостоятельно. И такой декор можно использовать как на подоконник, на какую-нибудь консоль узкую или же на камин. Так что выбирать, куда пристроить такую работу, только вам. Но мы теперь с вами начинаем. Чтобы сделать рога, нам понадобится проволока. Она может быть совершенно любая. У меня вот такой электропровод вообще вырывали во время ремонта, и я, конечно же, себе забрала. Поэтому, если у вас такая же проволока, то нужно ее избавить от изоляции. Хотя, с другой стороны, в принципе, не важно. Если вам подходит по толщине, можно использовать и так. Я же ее полностью снимаю и оставляю только проволоку внутри. Кстати, эту же проволоку я использую во многих своих работах. Не вижу смысла покупать проволоку, если можно использовать совершенно любую. У меня получилось только проволоки, и я начинаю скручивать сами рога. Если вы не понимаете, какой формы вам нравятся рога, просто откройте картинку в интернете и пытайтесь сделать форму по ней. И обклеивала малярным скотчем, чтобы все более или менее надежно держалось. Так я сделала один рог и точно таким же образом сделала второй. Затем я начала рога обматывать фольгой, добавляя им толщины. Ну а после того, как я обмотала фольгой, я соединяю рога между собой. Кстати, можно было сделать это тоже изначально. Соединила рога, и тут я начинаю обклеивать их при помощи салфеток. Можно использовать туалетную бумагу или же газету. Делаем их более плотными, и чтобы в дальнейшем можно было их покрасить, потому что на фольге краска держится просто ужасно. И я скажу, что я не люблю вообще заниматься папье-маше, но в этом случае другого варианта я не нашла. Да, возможно, можно было бы использовать где-то шпатлевку, какую-нибудь массу, пластику, но это все надо было идти покупать. У меня же был ПВА-клей, развожу его водой и начинаю приклеивать салфетки. После высыхания я начала красить, и тут я красила их несколько раз, потому что, знаете, мне вариант постоянно не устраивал. Сначала я покрасила их в бежевый цвет и оставила просохнуть. Тем временем я начала делать из бруска подставку. Вообще она может быть совершенно любой. Она нужна для того, чтобы рога наши стояли. Я отпилила 3 заготовки, одна из них у меня получилась более длинная, которую я просто приклеила посередине, и у меня получается вот такая основа. Склеиваю я при помощи ПВА клея. И оставляю просохнуть.
Это так называемая моя импровизированная подставка нужна для того, чтобы наши рога стояли и не падали. Это больше как утяжелитель. Но так как я делала рога на камин, то получается, что по ширине они у меня должны были не превышать ширину самого камина. Я склеила и перетянула малярным скотчем до полного высыхания. Также посередине я потом буду приклеивать рога. После высыхания я края просто запилила наждачной бумагой. Пилочка для ногтей. Это, наверное, у девочек самый популярный инструмент в работе. И приклеиваю посередине сами рога. Кстати, был бы у меня шуруповерт, я бы, наверное, прямо шуруповертом их еще и прикрутила. Цвет рогов мне, конечно же, такой не нужен был. Мне нужны были коричневые рога. Я смешала краску и начала все красить еще раз. Изначально я думала, я сделаю рога, покрашу их в светлый цвет, а затем просто добавлю коричневый цвет сверху, чтобы они были такие немножко с разводами, с проплешинами, можно сказать. Во время окрашивания я добавляла то светлой, то темной краски, где-то даже добавляла зеленой, но все это было не то. После высыхания коричневой краски я прошлась сухой кистью белым цветом, и мне казалось, ну, наверное, так будет намного лучше, но не нравится мне тот вариант именно с белым цветом, и в итоге я опять перекрасила в коричневый, и сейчас немножко с помощью губки добавляю вот здесь вот посветлее, просто замешала сюда белый, серый. Не знаю, не нравится мне цвет, все равно окончательно не нравится, что-то мне все не то, не так, поэтому или я в итоге доделаю эту работу, или я в итоге просто брошу это все, потому что когда я недовольна работой, меня это очень сильно напрягает, если честно. Так что, перекрасив коричневый цвет, просто светло-бежевой краской сверху на рогах я добавила переход. Для того, чтобы в дальнейшем прикреплять все веточки, я решила приклеить кусочек пенопласта. Вырезала вот такой формы, приклеила и покрасила в зеленый цвет, для того, чтобы не обматывать все мешковиной. И начала добавлять все свои веточки еловые, эвкалипт. Также я добавила шишки, елочные зеленые игрушки, потому что я думала, что я сделаю более каких-то нейтральных цветов. Но этот вариант меня точно так же не устроил. В итоге, долго думая над этой работой, наверное, мне кажется, почти месяц, я не понимала, что я хочу там сделать, что мне нравится, что нет. Я все разобрала и переделала. Разбираю полностью все и убираю сам пенопласт. И иду красить. Так как я купила баллон золотой краски, мне кажется, сейчас у меня становится все золотое. Крашу заодно подставку, чтобы она немножечко принялась, потому что изначально я думала, покрашу, может, ее в белый, и немножко покрываю рога. Золотой краской хорошо прокрашиваю именно сверху, там, где у меня белый. И делаю легкий переход. Оставляю полностью просохнуть. Краску из баллона можно брать совершенно любую, у меня металлик. Пока у меня стояли рога на балконе, у меня были веточки магнолии, я даже их примерила, думаю, может быть, тоже покрасить золото и использовать, но нет. Приклеиваю кусочек флористической губки, только спереди. На этот раз я не буду делать композицию даже с обратной стороны. И начинаю просто вставлять туда еловые веточки. Композиция у меня будет меньшего размера.
Также я добавляла туда шишки магнолии, золотые крашеные листья магнолии. Как покрасить листья магнолии, я вам показывала в прошлом видео. Ягоды. Так как у меня все-таки более золотая композиция, я добавляю ягодки. Их я не делала самостоятельно, я покупала, но как сделать, показывала вам на своем канале. По окончании работы я добавила еще ротанговый шарик. Изначально он был немножко сбоку, но по итогу работы он все-таки оказался ближе к середине. Но в общей композиции смотрится в принципе неплохо. Это, знаете, как мне напомнило, листья это ушки, а ротанговый шарик это нос. Но для того, чтобы немножко добавить светлых оттенков, и так как у меня ротанговый шарик белый, он у меня только один, я беру искусственный снег и покрываю им. Шишки я покрываю чуть больше, чем еловые веточки. И на этом все. Моя композиция с рогами готова. Ну, на этом все. Я надеюсь, вам понравился такой вариант. Если да, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, если вы еще не подписаны. Также подписывайтесь на мой телеграм-канал, где я показываю много всего интересного. Все ссылки есть в описании. Мы увидимся с вами в следующем видео. Пока-пока!